Да, да. Поздравляем. Да, Давайте с радостью выпьем субтитры. В принципе, получилось. Мы на рейсе пошли туда, то есть 3-0. Вроде как будет легкая второй части оказались не легкими Ну Это только лишь потому, что мы много, много не играли на такой, на международной арене вообще не играли. И на сборах провели всего две товарищеские игры с местной командой. То есть команда с нуля собрана. Команда поставлена за 11 дней тренировок, поставлена на площадку. поэтому, конечно, волнение, нервы, молодые пацаны. Ну, слава богу, что так получилось, что я угадал состав. Вот 11 дней, да, вот этим, мы чем вы работали, что вы Очень была большая проблема, они приехали на сбор не готовы. Каникулы были. И я первые 5 дней скорость перемещение, скорость, перемещение, дыхание, все. Не физика атлетическая, а волейбольная, специальная физическая подготовка совместно с, с, с волейболом. Очень. Первые пять дней и очень Тренировки продолжались 3 часа утром и 2 часа вечером. Поэтому я доволен, что выдержали. Судя по третьей партии, да, все что Ну как, они, наверное, чуть-чуть хуже сыграли, но ну, мы нашли, как бы, игру какую-то нашли, и мы это еще стабилизировали. Я не мог определить состав до сегодняшнего дня. У меня каждую контрольную игру играли новая команда. Потому что новые люди. Но слава Богу, что так получилось. В любом случае, самый решающий матч – это матч Белоруссии. Последний, последний бой – трудный самый. Что мы знаем, как мы играем? Самый решающий матч – первый. А потом, как, как уже будем играть. Мы уже почувствовали, что мы умеем играть в волейбол. У белорусов есть возможность играть, потому что они много играют. А этим составом они уже играли Елзу. Они играли... Ну, мы стараемся. Как получится, посмотрим. Мы стараемся. Команда чисто сборная. Команда ни одного клуба. Поэтому собрано с нуля, и мы стараемся. Четвертый номер вон уже. Спасибо.